Всем привет, новый день, новая работа. В работе сегодня вот такой вот Kia Ceed. И что будем делать? В электрорулевой колонке есть муфта резиновая. Будем разбирать рулевую колонку, менять эту муфту. Дальше поставили здесь стойки, потом направляющие на суппорта. Суппорта все равно подстукивают то есть мы будем скобы и справа и слева заказывать по одной скобе, чтобы не полностью суппорт в сборе. Рулевая колонка стучит, будем снимать подрамник, рулевую колонку отдавать на реставрацию, ну и сделаем ТОшку, масла, фильтра. И еще хозяин говорил, лампочка где-то в стопе не горит тоже. Будем делать, чтобы все горело, все светилось. В общем, вот такая будет работа по машине. Сейчас что делаю? Поднимаю машину, подонкрачиваю, снимаю передние колеса и снимаю подрамник. Все, подрамник уже лежит на полу. Для того, чтобы его снять, что мы откручиваем? Одна шпилька, вторая шпилька. Это находится возле ног водителя и пассажира. Спереди возле телевизора тоже два болта. Перед этим надо открутить подушку переднюю, подушку заднюю. Откручиваем стоечки стабилизаторов от стойки. Снимаем наконечники. Ну и в принципе рулевой вал. Рулевой вал, получается, сделал пометочку себе. Ну, тут есть пометка, но все равно, на всякий случай, смотрю, что, наверное, эту рейку никто и не трогал. Родные, получается, хомуты, родные пластиковые пыльники. Ну, они сейчас тоже продаются пластиковые, но в основном даже ставят резиновые. Все стоит на своих местах, вроде бы ничего не крученное. Не знаю, сейчас поразбираю, посмотрю и скажу, разбирали ее, чи не разбирали, делали ее, чи не делали. Пробег у машины... Сколько пробег? Уже, наверное, много. Сейчас попробую. 304 тысячи. 304 тысячи, ну, родной ли это пробег, непонятно. Машина 2007 года, я думаю, может даже и намного больше. Все, тогда снимаю сейчас рулевую рейку, распаковываю и покажу. Итак, что мы имеем? Рулевую рейку снял с подрамника, снял пыльники. Смотрю, что здесь промазано герметиком, все красиво снимаю, а здесь просто все шикарно. Вал точенный, втулки перевтуленные, все нормально, ни ржавчинки, ни коррозии, то есть видно, что рейка полностью реставрировалась. Дальше по наконечникам. Наконечники ходят очень плотно. Дальше луковица. Если мы берем, вот смотрите, она медленно опускается вниз. То есть вопросов вообще никаких нет. Аналогично по второй стороне. Так же самое. По наконечнику тоже все плотно, все хорошо. Здесь люфта никакого нет. То есть рейка после реставрации. Значит, вопрос у нас будет по электромеханизму. Меняем внутри резинку, меняем рулевой вал, который ходит из двух частей. Сейчас покажу по нему. Мне кажется, и будет проблема. Ну, для того, чтобы это все увидеть, надо по-любому было разобрать. У нас по нижней крестовине все ок, а по верхней крестовине есть люфт. И вот здесь, сейчас я вам покажу. Вот здесь, блин, с какой стороны оно соединяется. Блин, сейчас. Вот здесь оно соединяется. И вот здесь, по крайней мере, у Мерседеса всегда есть люфт, потому что, тут уже изолентой крутили. Наверное, здесь и у нас есть проблема. Ну, пока я не снял рулевую колонку, то есть не рассоединил, не вытянул, я этого всего не увидел. То есть в электромоторе меняем муфту, здесь меняем вал, и будет все ок. Все, тогда собираю все на свои места, запаковываю обратно пыльники, все запаковываю и ставлю на свое место. Итак, перед сборкой рулевой рейки пыльники я отодвинул, смазал вал, полностью все перепаковал и уже все установлено на свои места. Полностью подрамник стоит, все прикручено, все крепления, наконечники, тяги, стабилизатор, все полностью на своих местах, кроме суппортов. Почему суппорта? Потому что будем менять завтра вот эти скобы. Завтра придут скобы, направляющие, вот эти пластины под колодками. Все заменим, установим, и должно не дребезжать, потому что они звенят.
по второй стороне. По второй стороне тоже аналогично. Все полностью собрал, все прикручено, все смазано, все болтики. Ну и аналогично суппорт тоже висит на стяжке для того, чтобы завтра это все перепаковать, переделать по второй стороне. Ну и сейчас покажу по рулевому валу. Завтра придет рулевой вал нам. Разберем здесь немножко салона, то есть торпеду разберем вниз, разберем руль, подушку, вот эти все защиты. И тут у нас установлен рулевой механизм внутри. Там электропривод, и он приводится через муфту. Поменяем муфту, поменяем вал, и потом это уже все соединим и попробуем. Должно все работать хорошо, мягко, и стук должен уйти. Ну и пока мы будем ждать завтра, уже некоторые запчасти приехали. А приехала нам ТОшка. Топливный фильтр по МАНу, масляный по МАЛе, воздушный по Бошу и масло по Ликвимоле. Все, тогда сейчас снимаю вот эту декоративную крышку, снимаю топливный фильтр, снимаю воздушный фильтр, выкачиваю масло, остатки масла сливаю. Ну и в обратном порядке все собираю. Немножко по результату. Масло уже полностью выкачал, фильтр масляный снял, фильтр воздушный снял, все повыдувал, попылесосил, топливный тоже снял, заменил. Масло у нас стекает. После того, как выкачал, еще откручиваю сливную пробку, и потихоньку масло у нас стекает. Дальше вот такой комплект. Фильтр масляный, без стружки, все пересмотрел. Колечко сливной пробки, колечко масла стакана, колечко тоже масло стакана, старый топливный фильтр, старый воздушный фильтр. Ну и вот такой комплект. Новый фильтр, новый фильтр, пробка с новым колечком готова к установке. Все по машине, все собрано. ТОшку сделал, масло заменил, фильтра заменил. Еще не заводил, топливо закачано, все как должно быть. Жду завтрашнего дня. Как я говорил, меняем скобы на суппортах, меняем муфту рулевой колонки, вал, и будем тестить, пробовать на наличие биений, тарахтений и всего остального. Я думаю, будет все окей. Все, тогда до завтра. Завтра уже покажу, расскажу, что пришло и как будем это все устанавливать. Так, новый день. Вчера закончил по ТОшке, масла, фильтра поменял. Сегодня надо было, в принципе, собрать передок, но не все запчасти пришли. Не пришли скобы суппортов. В общем, сейчас покажу, что пришло. Пришли скобы на колодки для того, чтобы поставить скобу суппорта. Я думал как раз на новые скобы колодок, то есть, чтобы было все нормально. Пришли только скобы. Дальше муфта электромотора рулевого электроусилителя по оригиналу. Дальше рулевой вал тоже по оригиналу пришел. Ну и не хватает скоб. Ну ничего, завтра придут и все поставим. Еще есть проблема по машине, плохой свет. Плохой свет, хозяин жалуется, говорит: Саня, надо что-то сделать. Я себе на спринтер ставил лампы ледовские хорошие. То есть, что буду делать? Полировать фары и устанавливать вот такие Sigma лампы. Лампы хорошие, кстати, мне понравились. Есть с обманками продаются, есть без обманок. Мы взяли сюда без обманок, потому что тут ошибка не будет на щитке приборов. Когда мы установим передние лампы, то есть ледовские, не будет ничего высвечиваться, ничего гореть. То есть мы можем ставить простые сюда ледовские лампы. Установлю и покажу, как они светят. Светят, я вам честно скажу, достойно. Что делаю? Делаю сейчас, разбираю подушку, разбираю подрулевое, разбираю низ торпеды. В общем, полностью сейчас разбираю рулевой механизм. И уже покажу, где что стоит. Итак, немного манипуляций. И рулевая колонка с электромотором полностью у нас лежит на стульчике. Все подсоединял, карданчик, все то, что мы будем делать. Так, нам надо добраться сюда. То есть мы откручиваем вот эту плату, перевынимаем ее и потом откручиваем сам мотор, и там у нас стоит муфта. В общем, сейчас разберу и покажу.
Так, для того, чтобы разобрать, что надо сделать, снять вот эту пластину, разделить практически мотор, но я ее немного перекрутил и наживил для того, чтобы это все не распалось. Дальше откручиваем блок управления, вон, вытягиваем вверх, откручиваем 4 болтика, да, и вот здесь сидит резинка. Сейчас выковыриваю эту резинку, меняю новую и все собираю на свое место. Все полностью собрал, установил уже новый кардан. Ну, основная проблема у нас была по кардану. Вот это шлицевая, вот здесь, сейчас может вытяну, вот здесь создается люфт. И вот эта крестовина тоже у нас болталась на этом кардане. А вот эту шестерню, да, есть в ней уже небольшая выработка. Она сильно мягкая по сравнению с той, что я установил. Вот здесь такие, как пупырки. Пупырки там намного больше. Это уже усилась, удавилась, ну, то есть она уже свое, как сказать, проработала, ну, она еще дальше работала, но все равно уже, если разбираем, заменили и больше сюда не лазим. Она влияет нам на то, что когда мы крутим руль влево-вправо, нет биения, ну, то есть на руль не создается таких микроударов. А кардан это уже когда мы едем по бурковке или рулевая рейка, или сам вот этот кардан разбитый, и создаются именно мелкие такие стуки. Вот этот кардан или сама рулевая рейка, когда разбитая, или наконечники, или луковицы, создают такое мелкое дребезжание. В общем, все устраняем полностью, все для того, чтобы было комфортно хозяину ездить и не создавало ему, как сказать, дискомфорта. Все, тогда устанавливаю рулевую рейку на свое место, устанавливаю все пластиковые элементы. Ну, что сказать, под торпедой все как новенькое, нигде никто ничего не ковырял, не видно, что что-то разбиралось, никакого колхоза, все на своих местах, все на своих пуклях, ничего не поломано, ничего не разломано. Все по салону полностью все собрано, машину завел, проверил. Да, есть, конечно, большая разница, когда мы теперь рулем вправо-влево, нет никаких ни посторонних шумов, ни звуков, ну то есть все работает отлично. Завел, рулевая рейка крутится, все повороты отщелкиваются, подушка не горит, то есть все окей. Дальше, что хотел показать? Хотел показать, сейчас попробую, наверное, включить зажигание. Да, включить зажигание и показать вот этот свет. Вот так сейчас работает свет, это только одна фара. Вторую фару я лампочку снял для того, чтобы, ну, на всякий случай взять с собой, чтобы показать, какие надо лампы. В общем, вот такой свет. И сейчас покажу дальше, после замены ламп, какой будет свет и как он будет светить. Видите, он полосой и правая часть задрана вверх. Аналогично эти лампы так же самое должны светить. Так, лампочки уже установил. Да, телефон хорошо не снимет. Переключил немного свет. Вот этот выключил, вот эти две лампочки включил. Ну, покажу как есть. Как есть, так и покажу. Вот так это выглядит. Если вы видите, все четко. Идет линия сюда, идет линия сюда. Но я вам скажу, вживую вообще отбивает отлично просто. Ну, слепить 100% никого не будет. Фары выставил, потому что левая фара была сильно вверху. И если мы смотрим на луч, сейчас я корректор поднимаю вверх, фары идут две вместе вверх. Теперь опускаю вниз. Фары пошли вниз. В общем, результатом я довольный. Немножко еще размыто. Размыто из-за того, что вы посмотрите. Вообще все затерто. С этой стороны вообще печальная фара. Сейчас я покажу. Уже есть потрескание внутри. Ну, то есть буду полировать, буду выводить максимально для того, чтобы было все прозрачно и красиво. Все. По свету я закончил, все работает, все выставил. Ой. Остается полирнуть фары и поставить скобы на тормоза. И все. Вот так выглядят. Сейчас я выключу. Вот так выглядят фары. Все полностью затертые со второй стороны. Да, правая вообще вживую она печальная.
Итак, полирую фары и хочу показать вам разницу. Вот это у нас полированная фара, как вы видите. Да, не идеально, потому что желательно полностью сносить весь лак, который сверху, и перелачивать. Ну, я думаю, результат достойный. А это у нас не полированная фара. Полированная, не полированная. И что хочу заметить. Вчера я показывал, было темно, сегодня светло. Включаю свет. Четкая вообще полоса отбивает. Сейчас я дополирую и покажу. Ну, мешает машина моя, но ничего, хотя бы покажу на левой фаре вчерашний результат и сегодняшний. То есть из-за того, что мы полирнули стекло, четкость линии вообще просто шикарно. В общем, все полирую и покажу по второй фаре и сразу по свету, как все изменилось. Ну и результат по полированным фарам. Вот так теперь это выглядит. И вот так выглядит. Результат вышел хороший. Ну, конечно, желательно, как я говорил, снести полностью до пластика и заново это все перелачить. Перелачить даже можно еще будет потом полирнуть этот свежий лак, ну, после того, как он высохнет. И будет вообще просто шикарно, шикарно. Ну, а так, имеем то, что имеем. Левая фара вышла немножко чуть хуже по полировке, потому что это встречное движение, пескоструй, камни, ну, то есть постоянно находится в агрессивной, как сказать, зоне. Ну и по свету. По свету я уже включил зажигание для того, чтобы вам показать, как работает сейчас свет. LED, Sigma. Не реклама, просто ставил когда-то себе, мне очень они понравились. Делают четкий фокус, не светят на встречную машину. Ну, то есть вот так это работает. По правой фаре не покажу, потому что правая фара светит на машину. Это только одна фара. Если вот я закрыл, вы видите, только кусочек этой фары. Открываем. Вот так это выглядит. Давайте закроем. Вот так сделаем, для того, чтобы понимать. Вот так будет светить. Все. Что дальше? Дальше еду сейчас за скобами. Еду за скобами и, в принципе, собираю и отдаю уже хозяину машины. Итак, по левой водительской стороне уже сделал наборку. Как я говорил, новая скоба. Новые скобы на колодке стоят. Новые направляющие, новые пыльники, новые болты. И все это выглядит хорошо, плотненько. Где колодки устанавливаются, специальной смазкой промазал. Направляющие тоже специальной смазкой промазал. То есть по тормозной системе больше вопросов не будет. Я сейчас вам покажу, где есть вопросы, почему мы меняем, получается, вот эти скобы. Это скоба с водительской стороны. Во-первых, что болтается, сейчас сильно болтается направляющие. Дальше у нас, где стоят пластины или скобы колодок, вот здесь, видите, здесь уже выработка. То есть, когда мы одеваем сюда скобу колодок, когда вставляем колодку, колодка у нас просто прыгает в суппорте. Из-за того, что уже выработка, вот из-за этого мы и меняем. Все, сейчас перебираю правую сторону, все устанавливаю на свое место, устанавливаю колеса, и уже можно будет заводить, пробовать ехать, выставлять рулевой вал. Потому что рулевой вал немножко не такой, как сказать, конструкции, по чуть-чуть не такой конструкции, как был. И надо будет по зубцам еще поиграться. В принципе, все, работаю. Еще хотел показать. Фары отполировали, лампы хорошие, но когда мы включаем габариты, вообще так печально все. То еще зашел, взял такие две лампы Narva. Да, они не супер яркие, но зато человек, который продает, говорит, что их надолго хватает. Есть Китай, а есть типа Narva. Не знаю, посмотрим. Говорит, на год их точно должно хватить. Все, по правой стороне тоже работу закончил. Новая скоба, скобы новые на колодках. Все промазано смазочкой. Все установлено, все крутится легко и хорошо. И уже не должно стучать. Дальше работаю по лампочкам. Здесь уже лампочка установлена, а здесь горит вот так вот. Вот так, мне кажется, лучше. Все устанавливаю сейчас на левую сторону и устанавливаю колеса.